Здравствуйте! О погоде на понедельник, 20 июня, расскажу вам я, Дарья Белева. Как сообщает Гидрометцентр, по северным районам пасмурно, возможен небольшой дождь с грозой. Днем до 22 градусов тепла, ночью плюс 11. Порывы ветра до 3 метров в секунду. На юге Бурятии снова жарко. Днем переменная облачность и 27 градусов тепла. Ночью плюс 13. Порывы ветра до 3 метров в секунду. В Улан-Удэ переменная облачность и ветер до 5 метров в секунду. Днем температура воздуха 28 градусов тепла, а ночью плюс 12. Ветра нет, но вы держитесь.